когда утром выхожу на пробежку, у меня до сих пор немножко кашель идет, потому что остаточные еще эффекты есть после болезни. Из-за этого, не знаю, где-то минуту, может быть 1,5 минуты останавливаешься, переводишь дыхание и потом опять дальше бежишь. Самое неприятное, что из-за этого выделяется слезная железа, становятся мокрые глаза. Наверное, от боли и сожаления. Не знаю, как вы думаете.